Для того, чтобы приготовить пищу, нам надо развести костер. Ева, выкладываешь аккуратно камушками, а я пока пойду за дровами. Если у вас нет бересты, щепа, но делается щепа. Берется сухая веточка или, вот как в данном случае, щепка. Она и называется щепа. И очень мелко нарезается. Если нет бумаги, нету, допустим, как бересты, если березок рядом нету. Береста тоже очень хорошо горит. И вот таким вот нарезается. Ее еще по-другому лучина называют. А огонь будет? Огонь будет. Огонь обязательно будет. И смотри, берем. Она очень хорошо будет гореть сейчас. Так как было, чем меньше дерева, тем оно проще. Надо. Нет, пока ничего не надо. Наш огонек. Вот. Костер. Только нельзя закрывать пламя. Если начать закрывать пламя, получается, к костру не будет доступ кислорода, потому что огонь не горит без кислорода. Вот Алайки пришел, мокрый, подводник, да? Ныряет. Он вот так. Зажгли костер. Только еще, вот знаешь, когда костер в камнях разжигаешь, там не трогать нельзя, потому что они нагреваются очень сильно. И горячий становится. Да, и можно обжечься. Папа, как мы будем жарить зефир? А шампура-то мы дома оставили. И что делать? Ну что, я предлагаю на какой-нибудь веточке. Но я знаю точно, что на еловых ветках и осине жарить зефир нельзя, потому что он поменяет вкус. Нам надо найти березу. Ты знаешь, как выглядит береза? Да. Да? Пойдем искать березку. Береза, она белая, у нее пятнышки. А елка, она колючая такая. У нее вот такие вот штучки. Иголочки, да? Да, вот. И не листики. Что-то не видать совсем берез-то, да? Может, мы в другую сторону пойдем. Ты хорошо смотришь, не просмотрела? Нет. Точно? Вот береза. Нашла березу, молодец. Делаю две палочки. Я буду белую ветку. А разница? Это же береза. Я люблю Такая- только березу. Это более старая ветка, это более молодая. А береза, почему надо именно береза? Потому что береза не дает никакого запаха на наш зефир. Лиза, давай ручку, Это пойдем точно жарить. береза. 100% береза. А ты будешь маме тоже жарить, да? Да, я могу положить. Только вот ветку. Надо очистить Как от я коры, по-другому можно Вот. сказать, бересты, и заострить. Две штучки не сильно, Лиза? Так, смотри, Ева, на одну и на вторую, сразу две. А можно я обязательно? Все. Ну, давай, давай поменьше тебе сделай. Ну-ка, на, попробуй что-то. Интересно. Поднимай, Лиза, у тебя горит зефирка. Ты так спалишь. Надо вот не касалась, чтобы угольков, поняла? Вот почему нельзя угольков Да. касаться. Или зефирки ваши сгорят. Я очень хочу. Поднимай. Молодец. Ну-ка дай-ка папе попробовать зефирку. Ой. Ну-ка, мама. Оператор наш. Лиз. Ну-ка. Это... Что Ой. это у нас получилось? Ой, если палку поджарить, можно? Ну, пожалуй. Сгоревший зефир на костре. Ну, так кушай, папа. Ты уверена? Папа, это трава выше меня.
там же гнездо. Затаились, как будто их тут нету. Да нет. Они что, прям яйца? Да ну какие яйца, тут уже вороны здоровые. Во, возмущается. Но я их трогать не буду, чтобы мать не ругалась. Так, поснимаю сдалека. Отходите. Так, ну-ка бросает мастер. Вот мастер. Сколько это? 12. Хоп. 18. Хоп. И 15. 5. Получается у папы 35. Теперь моя очередь. Теперь Евина очередь. Кажется, я знаю, кто выиграет. Ну-ка давай. Сильнее. Вот так, только в мишень попасть надо. Отойди маленько, я понял. Тебе отойти маленько надо. Давай. Неси. Вот. 10. Здесь получается уже у Евы. О, Ой. 12, ну это считается. Вы были на канале Лесные Феи. Не забудь подписаться и поставить лайк. Всем пока-пока!